от своего имени, от имени депутатов в городскую думу, от имени администрации города Лыску поздравить вас с 80-летним юбилеем. Действительно, я вот вас знаю уже достаточно приличное количество времени. Да, да. И могу вам сказать вот честно от всей души, что вы действительно не только прекрасный человек, прекрасный собеседник, но у нас и заслуженный учитель, и заслуженный краевед, Привет, который да, внес очень значительный вклад в истории нашего города, в увековечении всех наших традиций. Поэтому я хотел вам пожелать всегда оставаться таким же действительно энергичным, оптимистичным человеком, который всегда добивает своего результата. Об этом говорят ваши книги. И книги, вот Альбина Николаевна, они действительно востребованы. Востребованы людьми, значит, они действительно приносят большую пользу. Чтобы в семье всегда был благополучно, Альбина Николаевна. Всего самого доброго. Спасибо. Спасибо. И хотел бы вот зачитать вам благодарственное письмо от Городской думы и администрации муниципального зала города Лысково, Нижегородской области. Награждается Мясникова Альбина Николаевна за неценимый вклад в сохранение исторического наследия малой родины города Лысково и активную жизненную позицию в связи с 80-летним юбилеем. Поэтому я с этим вас большое. еще раз поздравляю. Спасибо. Мы сегодня от имени ветеранов района, от имени городской администрации, от имени районной администрации и земского собрания поздравляем вас с юбилеем. Мы, конечно, вот читая ваши книги, восхищаемся тем, как вот вы умеете изложить историю э, города Лыского всего района так точно, так кратко, так доходчиво. Прямо восхищаемся вот вашим почерком. Успех вам, удачи. Большое спасибо. Поздравление Большое вам, спасибо. Поздравление вам на президентского собрания и э, администрации района.